Задача – установить инсталляцию на расстоянии 27 сантиметров от стены. Однако болт и крепления, которые идут в комплекте, не дают возможности это сделать. Готовых решений я не нашел. Поэтому на строительном рынке я приобрел шпильку М10 и 4 гайки. Однако появилась новая проблема. Болт, который идет в комплекте, имеет маленький диаметр головки, и мои гайки на шпильке просто не пролазят в посадочное место. На помощь пришла болгарка с лепестковым диском. С помощью нее стачиваю гайку до нужного диаметра, отрезаю 25 сантиметров от шпильки и собираю следующим образом. С одной стороны крепление на стену, с другой стороны стопорная гайка. Далее продеваю в специальное отверстие на инсталляции и закручиваю заранее сточенные две гайки. Оттягиваю до упора и затягиваю стопорную гайку. Откручиваю крепление на нужное мне расстояние. Вот и все. Теперь я могу установить инсталляцию на нужном расстоянии мне от стены.